Всем огромный привет! Сегодня хочу приготовить очень вкусные беляши. Значит, в чашку я отправляю воду. Вода должна быть теплой. Добавила одно яйцо. Добавляю также сюда одну столовую ложку сахара, не полную, без горки, и пол чайной ложки соли. Все это хорошо смешиваю. Теперь добавляю сюда дрожжи, можно как сухие, так и свежие. Если сухие, 8 грамм, если свежие, 25 грамм. Кажется, так. И опять все хорошо смешиваю. Теперь добавляю сюда просеянную муку и буду замешивать тесто. Сейчас я замешиваю тесто ложкой, а потом буду замешивать руками. И отправляю сюда оставшуюся муку. Муку я больше не подсыпаю. Руки смачиваю растительным маслом. Больше вымешивать не буду. И сейчас тесто отправляю теплое место, чтобы оно подходило. Я буду отправлять в духовку под включенную лампочку. И оно быстро и хорошо подходит. Для беляшей я уже приготовила фарш свино-говяжий. Добавила сюда соль, перец и такую огромную головочку лука, натерну на терке мелкой. Сюда же я добавляю еще обычной воды, чтобы фарш получился более сочнее. Смотрите, как классно уже подошло тесто. Стол хорошо смазываем растительным маслом. Руки тоже должны быть в растительном масле. Берем тесто. Сковородка у меня уже на плите, я налила туда растительное масло, оно нагревается. Выкладываю по столовой ложке фарша. Слепливаем вот так все хорошо. Руки постоянно смачиваем растительным маслом и отправляем жарить. Масло сейчас хорошо нагревается. Я приготовила уже тарелочку, выложила бумажное полотенце на тарелку, чтобы лишнее масло с беляшей уходило. Как я проверяю, нагрелось масло или нет? Ставим вот так лопатку, и когда идут вот так вот бульбочки, то масло уже хорошо нагрелось. И обязательно сверху поливайте вот так, когда жарится беляш, маслом. Такие пышненькие они получаются, и они очень-очень вкусные. Смотрите, какой красивый. Ой, чуть не упустила. Румяный, пухнастый. И будет очень вкусный и сочный. Смотрите, какие сочные, просто шикарные, супер.
Друзья, готовьте по этому рецепту беляшики. Смотрите, какие они классные. Тесто просто волшебное. У меня на этом все. Всем пока-пока. Пойду лопать.